Национальные костюмы и атрибуты. Они преодолели сотни километров не только чтобы отметить юбилей республики на родине, но и рассказать о том, что беспокоит татар из других стран и регионов России. Расширенное заседание Национального совета Миляджина или Национальное собрание проводится впервые. Главный вопрос – принятия стратегии развития татарского народа. 2 года назад Рустам Минниханов поручил разработать этот документ, а вместе с ним основные направления по сохранению национальной культуры, традиций и, самое главное, языка. Настолько интегрируется, и по официальным, неофициальным отчетностям видим, как языки просто исчезают. И если татарский народ, взявшись за руки, сами собой при поддержке власти не решат этот вопрос сами, для них это никто не будет решать. Сложнее всего в этом плане татарам из других регионов. Проблемы, говорят, есть. В первую очередь воспитание нового поколения в духе национальных традиций. У нас очень большая проблема в Москве. 83% татар не разговаривают на татарском языке. Сейчас мир цифр. Нужно в нее входить и обязательно вставлять компонент воспитания. Что такое татарин? Первое – это, конечно же, татарский дух. Его можно только воспитать. Его нельзя никак и привить. Это с молоком матери. Это делалось раньше в школе, в семье. И это нужно делать. Осталось самое малое – связать Министерство образования Республики Татарстан с учреждениями образования, муниципалитетами региональными. В том числе, вот у нас есть 49 школ с этнокультурным компонентом. За 25 лет ни один преподаватель не приехал к нам как на практику или на работу. Ну, сегодня вот министр как бы высказала такое мнение, что на практику или на отработку бюджетные студенты могут приехать и уже начать вот эту связь. Поддержать связь с родной землей приехали почти 500 делегатов. Это учителя и артисты, политики и военные. Те, кто не смог приехать в Казань на протяжении всего заседания, были в режиме онлайн с залом. С другой точки земного шара на связь с республикой вышел известный астрофизик Рашид Суняев. Мои бабушки и деды, отец и мать всегда говорили со мной дома по-татарски. У меня 3 сына и дочь, 6 внучек и 2 внука. Для меня очень важно, чтобы они все помнили о своем народе, о жизни, знали историю и жизнь своего народа. Воспоминаниями из детства поделился и летчик, герой России Дамир Юсупов. В те далекие советские времена, когда не было интернета, а по телевизору вещали только одну радиопрограмму, я помню, как мои родители выписывали татарские газеты или журнал, если память не изменяет, называлась «Чаян», по-моему. Была такая газета. Еще один гость, Базарбай Бекчентаев, родился и вырос в Китае, но, несмотря на это, сохранил внутри так называемый татарский мон. Стратегия развития татарского народа принята. Рустам Минниханов поблагодарил всех, кто принял участие в разработке документа, и тех, кто приехал на Миляджина. Большое спасибо вам. У каждого из вас есть своя жизнь, своя работа. Но если нужно помочь, что-то сделать, по первому зову приезжайте. Если мы и дальше будем едины, наша нация, наша религия, наши традиции не будут утеряны. После президент Татарстана вручил государственные награды и медали тем, кто внес особый вклад в развитие Татарстана. Завтра делегаты и гости Миляджина примут участие в праздничной программе ко Дню Республики. Зарина Ахметова, Алмаз Зейдинов, ТНВ, Казань. Наша рука помощи вашему бизнесу. Антикризисные предложения. Телефон 843 5 705 100. Көтелмәгән кунак көттөреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.